пальпация, перкуссия, аускультация, беседа, осмотр и так далее. Методы исследования. Проще, когда деньги– это просто деньги. Владимир, вы работали на скорой помощи. Да, ко мне приходит идея. Что бы вы делали для того, чтобы деньги появились? Хороший такой вопрос. Всех приветствую, с вами Адель Зиганшин, провокативный психолог проявлений, или, как называют меня клиенты, джин психологии. Не потому что я большой голубой мужик, а потому что я все-таки исполняю желания. У нас сегодня с вами вновь диалог у камина про деньги. И сегодня у нас с вами в гостях врач-психотерапевт. Я буду говорить долго об этом человеке, потому что а, каждое слово, каждое звание, каждая регалия, которое я сейчас произнесу, это нечто. Я в шоке, а, если честно, я просто в восторге от того, сколько опыта у нашего с вами гостя. Врач-психотерапевт со стажем 25 лет практики. У меня клиентам некоторым меньше лет, чем стаж у этого человека. Трансформационный коуч, бизнес-тренер, тренер системно-стратегической терапии, терапевт, НЛП-мастер, ментор, преподаватель и действенный член Общероссийской профессиональной психотерапевтической лиги, преподаватель регионального межотраслевого центра переподготовки кадров при Перском государственном политехническом университете, региональный преподаватель и супервизор практики ОППЛ в Перми, организатор ежегодного весеннего декадника по психологии и психотерапии в городе Пермь с 2005 года и по настоящее время. Организатор психологических экспедиций и тренинг путешествий в места силы России и мира. Соавтор проекта «Открытый мир», организатор обучающей конференции в Пермском крае. Просто поражает география проведения интенсивов и тренингов в различных городах. Пермь, Москва, Архангельск, Свердловинск, Калининград, Омск, Челябинск, Нижний Тагил, Тюмень, Кустаная, Алмата, э, Чимканте, Казань, Йошкар-Ола и другие города. Очень обширная география. Единственное, что я не нашел, и сразу вопрос к вам, наш гость. У нас в гостях Владимир Нужный. Владимир, доброе время суток. Приветствую вас. Владимир, сразу вопрос. Чем не угодили Краснодар и Питер? А, Не нашел есть, информации? есть и Краснодар, и Питер. Питер, много лет езжу в Питер и там работаю. И Краснодар, тоже вот недавно я был в Краснодаре. И буквально там месяц назад мы там начали обучение системно-стратегической терапии. И я хочу немножко сразу вот повысить немножко себя в результате вашего рассказа, поскольку я не тренер системно-стратегической терапии, а ее автор и создатель и ведущий этого метода и этого направления. И вот как раз мы в Краснодаре начали обучение. Лет 5, наверное, я езжу в город Краснодар. Я посчитал 80 городов я объехал за эти 25 лет. И посчитали мы недавно 19 стран получилось. Поэтому я с радостью еще раз все это послушал, еще раз прожил это все. Адель, благодарю от души. Очень насыщенное время. На самом деле, наши зрители, я вам хочу сказать такую штуку очень интересную. И честно, я в шоке от этого. Я буквально вчера узнал, что, Владимир, вы работали на скорой помощи. Да, С ума сойти. да. Еще я слышал такую, я не сказал эти направления и регалии, но я знаю как бы фоново, что как-то раз, процитирую вас, вы сказали такую фразу в общении с одним из психологов, что рано или поздно психология и психотерапия соприкасаются с эзотерикой.
А как у вас это произошло? А, вот здесь же важно сказать, что такое эзотерика, да? Я уже не помню, где, когда и как я сказал эту фразу, но, видимо, сказал. Эзотерика — это скорее мир неявленного, чувственного, то, что невозможно измерить, то, что невозможно увидеть глазами, ощутить. Потому что я как врач, да, а психотерапия — это все-таки медицинское направление, врачебное. Я как врач, мне как врачу важно увидеть, услышать, пощупать, измерить. Да? А основные методы врача — это пальпация, перкуссия, аускультация, беседа, осмотр и так далее, методы исследования. В психологии это тесты, конечно, да, и это все стараются измерить. А эзотерика — это уровень чувств, ощущений, интуиции, интуитивного. И я начал в психотерапии с такого метода, который он больше именно, на мой взгляд, сначала эзотерический в этом плане, что это про чувства и ощущения, про субъективное, а потом уже это объективная, трансперсональная психотерапия. То, что называется, и то, что входит в четвертую силу, да, в четвертую силу а, психотерапии или в третью даже. После психоанализа и когнитивно-поведенческой терапии началась эра гуманистической психологии, и трансперсональная психотерапия одно из ярких вот представителей этого направления. И оно во многом соединяет научную психологию с методами шаманизма, естественно, и различных духовных практик эзотерических, которые направлены на то, что такое эзотерика. Это выход за пределы я-концепции, да, выход за пределы я-концепции, что за пределами я-концепции есть нечто большее. Да? И вот сквозь это, когда мы проходим, то мы растворяемся, а, вот, соединяясь с миром. Да, это очень, очень, Расширенный. да, это такой расширенный сейчас ответ был. Я думаю, что просто 1/4 какого-то курса была сейчас дана людям просто так. Во благо, во благо. Владимир, Да. а раз уж мы говорим про деньги, есть такое мнение, что деньги — это энергия, что деньги — это возможности, что это средство достижения цели, что это божество, что это власть, что разное есть мнение. Терапии, психологии, а, знания и мудрость, которая у вас есть, она помогает вообще в отношениях с деньгами? Да, слава богу, да. Слава богу, да, потому что благодаря этому я как минимум ложку мимо рта не проношу. Во-вторых, у меня есть ложка и есть что зачерпывать этой ложкой. И я сыт, и вся моя большая семья, у нас с женой четверо дочерей, мы, слава богу, благодаря этим знаниям а, сыты по уши. Круто. То есть деньги есть? Да, Круто, классно. А что такое для вас деньги? для меня деньги — это деньги. И я исхожу из этого. Деньги — это просто деньги. И я немножко поясню, потому что это очень важный такой ценный вопрос, который нас приглашает в нечто большее. Вот этот вопрос, что такое деньги? Деньги появились в результате обмена у людей ценностями. Люди обменивались ценностями. Один производил что-то одно, другой человек производил другое, они начали обмениваться. И когда этот обмен перестал уравновешиваться, появились деньги для того, чтобы уравновесить этот обмен. Поэтому деньги существуют, деньги живут в качественном
уважительном, а, взаимообогащающем, плодотворном обмене ценностями между ценителями. Это вот такое мое ощущение. И когда я смотрел результаты одного исследования, ну, это было давно, меня тогда это как-то поразило и потрясло. Вот это было мое такое открытие, что а, задавали людям два вопроса. Вот исследование, я не помню, кто проводил это исследование. И два вопроса. Первый спрашивали вопрос: вы считаете себя богатым человеком или бедным? И второй вопрос: что такое для вас деньги? И удивительным образом, люди, которые говорят: да, я считаю себя богатым человеком, говорят: деньги — это просто деньги. А люди, которые говорят: для меня деньги, вот я не считаю себя богатым человеком, а для меня деньги — это возможности, это свобода, это инструменты, это энергия, ну, то есть деньги наделяются каким-то смыслом, который к деньгам, не имеет никакого отношения. И тогда дальше, если мы деньги наделяем этим смыслом, мы начинаем взаимодействовать своим сознанием, мы начинаем взаимодействовать не с деньгами, а с тем смыслом, которым мы в них вкладываем. То есть если для меня деньги — это свобода, то я на самом деле взаимодействую со своей свободой. А к деньгам это не имеет никакого отношения. И все становится значительно проще, когда деньги — это просто деньги. Мне сейчас показалось, а, возможно, просто показалось, что когда вы говорили о том, что вы взаимодействуете, вы показали такой интересный жест, что взаимодействую, и Да. показали тоже на сердце. То есть для вас взаимодействие, отношения с кем-либо, неважно, с деньгами, с клиентами, с людьми, с партнерами, это не просто мозговая активность, это что-то больше? Да, конечно, конечно, больше. Потому что самое главное — это близость, на мой взгляд. Вот есть близость, ощущение близости, или нет ощущения близости. Если есть близость, то тогда есть тепло, есть свет, есть любовь, есть энергия, есть блеск в глазах, есть желание. То есть есть энергия, есть жизнь, присутствует жизнь. И я сразу хочу сказать, что вот клетки нервные клетки, ганглии, да, и клетки мозга. Собственно говоря, у нас три мозга. Три мозга. У нас вот есть здесь мозг, да, здесь мозг, и здесь есть нейроны и нейронная сеть, да. И у нас в сердце есть точно такая же нейронная сеть. И были произведены исследования, и, собственно говоря, это очевидно доказанный факт, что мы думаем, оказывается, не только головным мозгом, мы думаем сердцем. Думаем сердцем. А третий мозг, он находится в солнечном сплетении, и там точно такие же клетки. Вот три мозга у нас. Отсюда пошло вот то, что сейчас развивается достаточно интенсивно. Это умственный интеллект, да, эмоциональный интеллект, он же душевный интеллект, и телесный интеллект. Вот эти вот три базовых интеллекта. Если они соединяются, тело, душа и разум, если соединяются, то тогда это ни в коем случае не лебедь, рак и щука, да, а это вот как раз и есть та целостность, да, и соединенность, единство, из которого человек и живет. Это настолько глубокие слова на самом деле. Ам, Вы сказали, что это безумно глубокие слова на самом деле. Мне кажется, я сам еще буду пересматривать несколько раз наше с вами интервью, потому что настолько ценная информация. Благодарю вас. Благодарю. Вы сказали, что взаимодействие с чем-либо — это близость. А когда вы в первый раз почувствовали вот эту вот близость и вот эти ощущения именно с деньгами?
ощущение близости с деньгами. Но у меня разные были взаимоотношения с деньгами. Я сейчас несколько случаев вспоминаю из детства, например, вот близость с деньгами. Сейчас первый случай, который ко мне приходит, я помню, что, я из 90-х годов, там, мое детство-то прошло в конце 80-х, в начале 90-х годов, и там самое крутое и кайфовое для нас было, это, конечно, скейтборд. Мы насмотрелись, там были фильмы, там «Не отступать и не сдаваться» и прочее, и прочее. И вот там американские подростки на скейтбордах творили вообще бог весь что, и это было фантастически. И у нас начали появляться вот эти вот доски роликовые, и я накопил 90 рублей. 90 рублей. Это прямо, колоссальная сумма для меня была по тем временам. Я накопил 90 рублей и пошел в магазин для того, чтобы покупать скейтборд, который там был. Он мне очень нравился. Я его хотел купить, и я туда пошел. И когда я туда пришел, оказалось, что денег у меня нет, потому что я их потерял. Я их потерял. И я пошел обратно по той же дороге с полным ощущением уверенности и несгибаемого намерения обнаружить эти деньги и их найти. И я вот сейчас, благодаря вашему вопросу, я вспомнил этот момент, когда я увидел кошелек, который лежал вот так вот прямо вот открыто совершенно на земле. Его никто не взял и не поднял почему-то вот за это время. Я его взял, открыл, там были 90 рублей, я пошел и купил себе скейтборд, и а, на нем я делал массу совершенно потрясающих вещей. И вот эта вот история про близость с деньгами, вот у меня сейчас как-то вспоминается. Это мне было, наверное, лет 13-14. Вот такая история. Удивительно. Как вы считаете, это а, Божье провидение, это сила намерения, это случайность? Но я считаю, как я считаю, я думаю, это чудо чудесное. Вообще, чудо чудесное, и которое все вот это вот в себе соединяет. И желание, и намерение, и Божье провидение, и счастливый случай. Была такая передача, тоже в Мгм. моем детстве, счастливый случай называлась. Я, я думаю, что это все вот про это. Но такие моменты, они создают ощущение чего-то большего, конечно. Что А, нечто ч- большее присутствует. Мгм. а часто чудеса вообще случаются в Да, вашей жизни? да, да, чудеса. Ну, у меня, во-первых, не особо большие претензии. Вот, я как-то там снизил уровень ожиданий и претензий вообще к жизни. Мне стало как-то интереснее жить. Поэтому чудеса случаются достаточно часто. И вот что такое чудо для меня? Ну, категория чудесного. Это то, что лежит за пределами объяснений. Я не могу этого объяснить. Если, например, в чем отличие от волшебства? Волшебство это вера плюс практика. Я практикую то, во что я верю. И тогда, собственно говоря, я начинаю творить волшебство, я начинаю чувствовать, ощущать себя волшебником. А, чудо – это то, что лежит уже за категорией объяснимого, поэтому это вера плюс открытость происходящего. Знаешь, знаете, когда да пребудет воля твоя больше, чем моя. Мгм. И как сказал, мне нравятся очень вот слова святого Августина, что чудеса не противоречат законам природы, они противоречат нашим представлениям об этих законах.
Поэтому важно расширять свое представление о возможностях а, вообще своих людей и жизни, и тогда чудес в жизни становится гораздо больше. А какие, раз уже затронули эту тему, какие для вас, вот с точки зрения вашего полета, скажем так, да, какие вы для себя выявили законы взаимодействия с деньгами? Мгм. А, Для меня, вот благодарю, чудесный вопрос совершенно. Я, когда взаимодействую с деньгами, я смотрю изначально на 4 точки. А, 4 точки. Первое, точки восприятия. Первое– это кто я во взаимоотношениях с деньгами, кто я. Второй вопрос, что такое деньги. И мне важно очистить вот в этой ситуации, в этих событиях, мне важно очистить деньги от тех смыслов, которые я успел на них спроецировать. Вот кто я, что такое деньги, через что сейчас я с ними взаимодействую, через что. Четвертая точка– это для чего предназначены сейчас мои деньги. Миссия, смысл, предназначение денег. Потому что вот то, через что я с ними взаимодействую, это точка входа. И у каждого человека она своя. У меня, я взаимодействую с деньгами сейчас, через мастерство, через творчество. Чем я замечаю, что чем глубже я вкладываюсь в творчество и чем больше я вкладываюсь вот в созидание, я создаю что-то, тем больше растет мое мастерство, тем больше пользы а, я создаю для себя и для людей. И это мне помогает, конечно, взаимодействовать качественно с деньгами. Кто я? Я могу чувствовать себя маленьким мальчиком, да, я маленький мальчик, и что такое для меня деньги? Деньги– это внимание, любовь, признание, уважение. Ну, уважение– это подросток уже. Деньги– это про уважение, это подростковая история. Я такой подросток. Так, мне нужны деньги для уважения. Отлично, значит, сейчас я подросток. Если я подросток, значит, мне нужно решить вопросы самоопределенности. Кто я, с кем я, для кого я. И, собственно говоря, такая подростковая энергия– это энергия того, кто взламывает реальность и выходит в новое, да, то есть это такая энергия революционера. Поэтому я тогда через это начинаю понимать, для чего мне деньги нужны сейчас. Для того, чтобы перейти на следующий уровень игры, может быть, и так далее. Поэтому вот через эти 4 точки, кто я, а, вот во взаимодействии с деньгами, что такое деньги для меня сейчас, через что я с ними взаимодействую, и для чего мои деньги предназначены. Я через это начинаю понимать историю, откуда, куда, через что, благодаря чему, зачем я двигаюсь. Это включает более глубокую осознанность у меня. Этот процесс происходит на моменте формирования какого-то проекта, или это происходит на моменте, когда а, нужны деньги на что-то, и сначала вот этот процесс, а потом проект, или после того, как проект сформирован, идея какая-то, и потом идет этот процесс по деньгам. Чаще всего ко мне приходит идея. Чаще всего ко мне приходит идея. То есть я начинаю ощущать и осознавать идею. И эта идея, она может прийти вот в эти четыре точки. Собственно говоря, я устал от этой идентичности. Я там как-то все решил, чувствую все. Мне сейчас пока на какое-то время мне
Мне хочется побыть не мастером, а создателем. Я хочу создать. И вот это когда идея приходит вот в эту точку, кто я, да? Иногда эта идея, она приходит вот в точку, где деньги. И я тогда я смотрю, а сколько мне нужно денег сейчас и на что. Бывает так, что мне, ну, вот таким способом мне хочется новый способ, мне хочется создать какой-то новый способ. У меня начинает рождаться идея о том, что я хочу каким-то новым способом. И у меня, например, таким образом это было, что вот я проводил тренинги. А потом их накопилось много, да, тренингов разных. И я думаю, а что если их объединить? Ну, то есть, что если их объединить в большой проект? И я думаю, отлично. И я назову это «Путь Творца». Вот «Путь Творца». И там был проект «Путь Творца», там было 8 встреч. Первая встреча о том, кто я, восьмая встреча о том, какая моя миссия. Вот ну, такой вот. И я с этим проектом я поехал вот как раз по городам и весям нашей страны от Калининграда до Петропавловска-Камчатского. Вот. Потом я чувствую, рождается новая какая-то, новая идея рождается, и тогда вот шестая встреча, нет, седьмая встреча на этом пути Творца, она была про талант. И талант, он так как-то прям попросился, и я думаю, все, пора организовывать школу, да, и я организовал Всероссийскую школу воплощения таланта, и сейчас уже 18-я школа вот начинается в январе. Она онлайн в разных городах, эта школа произошла. Вот. И бывает так, что вот через что, да, благодаря чему. А потом накопилось, люди начали спрашивать, а вот ты вообще обучаешь психотерапии? Я говорю, нет. Потом, ну, такое количество людей набралось, да, вот вопросов таких, и я думаю, а почему нет? Надо обучать. А чему обучать? Нужно обучать тому, что я умею. Совершенно точно, что я там хочу делать, что я люблю делать, что я умею делать и что я могу делать. И я собрал это все и назвал это системно-стратегическая терапия. И сейчас идет новая такая вот новая волна. Что там будет дальше, пока, ну, как-то мне неведомо. Но у меня запуском является именно идея. А дальше уже начинает это все раскрываться. Очень круто, на самом деле, очень вдохновляюще. И с этой точки я бы хотел перейти на такой более, м, как бы его назвать, процесс, на более вопрос, который интересует очень многих людей. Это, Владимир, если бы вы сейчас оказались в той точке, где нет заработка, нет денег, нет имущества, нет там семьи, близких, кто мог бы помочь, да, как-то. Вот на полном точке, на отправной точке на нуле. Что бы вы делали для того, чтобы деньги появились? Хороший такой вопрос. Хороший такой вопрос. Я бы пошел. Ну, навыков у меня нет тоже способностей или есть. А, Нету, нету. я бы пошел, первое, я бы пошел работать куда-то сразу. Я бы нашел работу, там, ну, как-то вплоть для разнорабочего, до разнорабочего. Я бы пошел на работу, во-первых, а во-вторых, я бы пошел учиться. Э, первые два действия, которые я бы сделал, я пошел бы на работу и пошел бы учиться. Вот таким вот. Есть очень распространенное мнение сейчас среди более молодого поколения о том, что а, обучение не дает каких-либо знаний, денег, что обучение это просто бумажка, просто диплом. А что вы думаете по этому поводу? Я думаю, что смотря какое обучение.
смотря какое обучение и, собственно говоря, ради чего и для чего. И обучение ради бумажки, да, в школе, а, там же очень много всего. А, Обучение, вообще в школе обучают обучаться. Вот, в школе не обучают, там, на мой взгляд, биологии, там, математики, но в школе обучают обучаться. И это очень, очень кайфово. Это во-первых. А во-вторых, там есть люди, с которыми вместе вырастаешь. И через это самое главное, чему важно научиться в школе, это взаимодействовать и общаться с другими людьми. А, вот что важно. Чему важно научиться в школе, а потом, в общем-то, в институте, может быть, или еще где-то. То есть важно научиться учиться, и важно научиться взаимодействовать с людьми. Вот эти два навыка, потом, они пригодятся везде, всегда и совершенно точно всем. Коммуникативный навык и навык и способность обучаться. Вот что я об этом думаю. А дальше после этого нужно учиться тому, что уже важно, что хочется. Вот, потому что, там я учился в медицинской академии 6 лет, нас готовили вообще изначально как семейных врачей. Ну, так, такое направление было. Но я хотел быть хирургом. Я поступал в медицинскую академию для того, чтобы работать хирургом. На третьем курсе или на втором у меня это отрезало, я перестал хотеть быть хирургом. Вот. А и я вообще там год или сколько-то я не понимал, что я здесь делаю. Ну, раз уж поступил, так надо учиться. Вот. А на четвертом курсе, я как понял вообще, кем я хочу быть. Вот, и я увидел и почувствовал, что я хочу быть психиатром. И я туда нырнул и работал. Вот я уволился со скорой и пошел работать в психиатрическую больницу медбратом. И я там работал, и я все свое время посвящал исследованию психиатрии, изучению психиатрии. Мне это очень нравилось. А, а потом в итоге меня увлекла психотерапия, вот в 98 году я попробовал вкус психотерапии, и туда нырнул так, что вот до сих пор я там и плаваю, вот в этом пространстве. И все это через обучение. Через обучение. И бумажки я, кстати, никогда не собирал. Я никогда не собирал. Да. Никогда особо этим не увлекался. Просто сейчас какое-то время, 46 лет, и все-таки статус какой-то. Я сейчас начал собирать эти бумаги, их накопилось много, оказывается. Ну, то есть я их брал, они у меня лежали где-то. Вот, но так, чтобы прямо ради бумаги я все это делал, у меня никогда этого не ни разу в жизни. А потом, оказывается, это все пригождается. Вам, оказывается, все эти бумаги, они и дипломы, и сертификаты, и прочее, и прочее. Все это пригождается совершенно совершенно точно. Хотя за 25 лет, моей практики только 2 человека, у меня спросили, есть ли у вас, диплом там и какое-то удостоверение. И я сказал да. Но именно эти 2 человека и не пришли. Очень, А, очень интересная тема, да, по поводу того, что, ну, лично мне кажется, лично мое такое мнение, что обучение и дипломы, удостоверения, вот эти все свидетельства, они больше важны для самого себя, как минимум. Не для того, чтобы м, показать, смотрите, у меня диплом есть, да, а для того, что вот у меня есть диплом, да, грубо говоря. м, А по поводу обучения в школе, я недавно услышал такую фразу очень интересную, что школа — это не то место, где тебя заставляют учиться, а это то место, где показывают жизнь с разных точек зрения.
с точки зрения Мгм. физики, с точки зрения биологии, химии. Вот. Красиво, Очень, да. Мгм. да, очень интересно Да. тоже такую информацию вспомнил внезапно. Мгм. Окей, хорошо. А какие традиции вообще у вас есть с деньгами? Вот вы говорите, у вас 4 дочки. Какие знания вы передаете дочерям? Традиции. А, я вот как-то как-то не задумывался особо а, об этом. А, я думаю, что а, основные какие-то знания, основная традиция, что а, деньги, деньги, они через творчество. Это основная традиция. И а, когда они приходят и говорят, вот, как вот мы можем заработать, как мы можем получить деньги? Я говорю, придумайте, ну, предложите мне что-то. И у них включается творчество, они говорят: «А давай там, белье поглажу, там посуду помою, что-то еще сделаю». А сколько это стоит? Я говорю, предлагай. А, Предлагай, определяй цену. И вот я помню, там был такой момент, когда они очень этим увлеклись. Они говорят: «Вот я вот это вот сделаю, вот это сделаю, вот это сделаю». И они сами, определяли, что они хотят делать, и, и они определяли, сколько это стоит, и потом ко мне приходили с этим списком того, чтобы для того, чтобы договариваться. Вот, и мы уже там по цене и по количеству там уже начинали договариваться. Но для меня, вот я благодарю за этот вопрос. Это такой очень важный, такой чудесный вопрос. Для меня самое главное, что я хочу передать. Я хочу передать, такую, способность и такое качество, самому, определять, что я хочу делать в своей жизни, и за что я хочу брать деньги, и я сам определяю стоимость и цену тому, что я делаю. Вот это вот основная такая традиция во взаимоотношениях с деньгами, для меня является большой ценностью. Очень красиво. Я посмотрел, прям реально красиво, реально здорово. Не потому, что это моя дочь, а потому что, ну, это реально прям красиво, здорово. И я в этот момент почувствовал вот какую-то радость, радость и гордость я почувствовал. Вот, наверное, такой момент очень, вот такие моменты очень важны. И они сейчас ищут производство, и они его найдут совершенно точно. Вот, для того, чтобы создать свою линейку одежды. Вот такие моменты, конечно, очень ценны. Очень ценны и важны. Поскольку я еще раз скажу, для меня деньги, они связаны с творчеством, они связаны с талантом, с творчеством, с реализацией. Вот, и для меня это очень ценно. Я смотрел разные источники в интернете, а,
ваших публикаций, искал, какое мероприятие будет, и это такое огромное количество мероприятий происходит. Вот если точечно взять про деньги, куда бежать, на какое мероприятие, куда записываться, куда писать, будет А что-то? сейчас прямо идет онлайн-проект. Онлайн-проект, который называется «Миссия моих денег». Вот он, это месячный онлайн-проект. Сейчас у нас вот завтра у нас будет четвертая встреча. И прямо сейчас вот это идет. Второй проект, который идет сейчас прямо, и вот сегодня мы начали четвертый модуль, это большой проект, тоже онлайн. Он состоит из 5 модулей. а, Называется «Бизнес от сердца к сердцу». И 5 модулей. Первый модуль а, «Бизнес как бизнес», второй модуль «Бизнес как творчество», третий модуль «Бизнес как игра», четвертый модуль «Бизнес как искусство» и пятый модуль «Бизнес как духовная практика». И вот он идет, по-моему, там 4,5 месяца он идет. И там достаточно много про деньги. И школа воплощения таланта, а, а, она тоже длительная, она 8 месяцев идет онлайн-проект. Там тоже достаточно много именно про взаимодействие с деньгами. Про то, мгм. Это проекты а, инфобизнесовые? Это инфобизнес или это психологические, психотерапевтические процессы? Я не занимаюсь инфобизнесом, совершенно точно. Я не знаю, что это такое. Я не умею это делать, и меня это не привлекает. Вот то, что я слышу. А, у меня история про душу. Я про душу, я про то, что вот, э, я хочу, что я чувствую, что для меня ценно, что для меня важно, что я хочу создать, что я хочу творить, с кем, когда, где, зачем, кто я в этом всем, чего в мире становится больше в результате моего творчества, кому от этого хорошо, вот, и прочее, и прочее. Поэтому вот основные проекты, которые они, можно так сказать, а, они, вот если в этой категории, то они про психологию, психотерапию, они про душу. А будут какие-то проекты, ну, вот эти проекты, они будут повторяться, или их можно будет в записи посмотреть, или как? Ну, они будут повторяться, они время от времени повторяются. Вот там «Бизнес от сердца к сердцу» и «Школу талантов» невозможно посмотреть в записи, потому что там все-таки важно участвовать и проходить. «Миссию моих денег» можно. «Миссию моих денег» можно посмотреть в записи и можно самостоятельно проходить, потому что там есть все встречи и задания, и чат там есть. То есть ее можно проходить. Ссылки на все эти ресурсы будут под этим видео. Пишите комментарии, записывайтесь. Также будут контакты Владимира, ну, контакты менеджеров. Владимир, у вас есть менеджеры? Да? Нету? М, Я так и думал, что нет менеджера, поэтому уточнил. Будут контакты Владимира, пишите, звоните, проситесь. Я уверен, что исходя из того уровня, на котором вы сейчас находитесь, исходя из того опыта, который у вас уже имеется, если даже это нулевой опыт, все равно опыт, а, как говорится, да, а, я уверен в том, что Владимир сможет подобрать для вас именно тот продукт, это тот проект, который будет максимально продуктивен и максимально плодотворно и благотворно будет влиять на вас в будущем. Владимир, я вас благодарю. Это прекрасная встреча, это замечательная встреча. И с нетерпением уже жду следующую встречу. Адель, я благодарю. Чудесные вопросы, на самом деле.
Шикарные совершенно вопросы, очень такая хорошая глубокая встреча. И хочется беседовать, размышлять, говорить, делиться. Поэтому благодарю от души за приглашение и за такую чудесную возможность говорить о ценном, о важном. Благодарю вас. Благодарю.